Переговоры очень сложно идут, и прозвучала информация от главы Газпрома о том, что они не планируют делать новогодние подарки Украине, намекая на то, что не готовы говорить и обсуждать дальнейшие скидки на газ для Украины. Но делегация туда выехала, поэтому надеемся все-таки переговоры продолжатся в конструктивном ключе и позволят выйти на более низкую цену на газ в следующем году. Хотя нужно понимать, что там сегодня правительство уже готовится к тому, что скидок не будет, и Украина будет покупать дорогой газ, по крайней мере в первом квартале следующего года. И готовят такой военный вариант бюджета. Россияне именно, именно они заняли очень жесткую позицию. Мы готовы пересмотреть условия газового контракта, если вы нас пустите в газотранспортную систему если вы нас пустите в газохранилище. Потому что им нужно не просто эти системы, им нужно еще газохранилище. А Украине это не совсем выгодный вариант. Потому что ты отдаешь временную, ты даешь, получаешь временную уступку на месяц, квартал, год. А отдаешь актив, который позволяет зарабатывать деньги. Поэтому тут вопрос, как найти баланс между сиюминутным результатом и долгосрочным. По сути, газотранспортный консорциум является компромиссным вариантом, когда контроль над газотранспортной системой остается Украины, но участие в распределении и прибыли, и выручки, и в реконструкции получает и российская сторона, ну и, возможно, германская сторона. Немецкая сторона тут идет как представитель Европейского союза, ну и нужно понимать о, о тесных взаимосвязях между Германией и Россией потому что тогда это выгодно России, появление германской, немецкой стороны. Но Украине это, правда, тоже может быть частично выгодно, потому что мы находимся с Германией все-таки по одну сторону баррикад. И Германия, и Украина покупают российский газ. Правда, к сожалению, мы сегодня их покупаем по одинаковой цене. Якби це було питання бізнесове, то в Україні, мені здається, вже вдалося щось виторгувати. А оскільки газ завжди був матерією політичною, то працювати в газовій площині, особливо з великим монополістом, великому транзитеру, завжди тяжко, особливо в ситуації, коли Росія отримала контракт з боку України, минулий, який нині діє, найкращий за всю історію Газпрому. Звичайно, що із завойованих позицій поступатись Газпрому важко. Але мені здається, що політична складова носить ще додатковий, ну звідки це кровопивство, звідки ну, ця гра політична політехнологічна. політтехнологічна, все-таки Росія десь сколихнулася після виборів, і російським лідерам дуже важливо показати російському суспільству, що Україна після майдану одходить. Клянчать у нас. І якщо, не дай Бог, Майдан буде в Росії, то ми будемо так само ходити клянчити в Заходу. Мені здається, що ну, Україна в цій ситуації є таким ідеальним хлопчиком для биття. Е, ну, не не своїх, не бий свого, але бий такого якогось недалекого чужого, щоб свої боялися. Політичні ігри теж мають свою межу. Е, кожен день такого кровопиття з газом. Збільшує коло прихильників євроінтеграції в Україні. Чим більш недружньо із дня в день поводиться Росія, тим більш зростає, ну, скажімо, коло скептиків щодо євразійства російського і Євразійського Союзу. Тому сам російський істеблішмент повинен визначити для себе. Чи Фінанси із газового контракту чи політичні дивіденти із ну з якогось союзництва з Україною? От на, на шальки терезів поставлено два ці фактори.